Хай, меня зовут Демьян, и сегодня я буду играть в такой замечательный мини-режим, как QGD э, Quick Wars Time. Ребят, новый режим на сервере GOMHD, и что ж, начнем. Здесь есть разные паки в виде таких, как их называют, в виде верстаков, да, именно верстаков, да, это молодец, я я видел эту карту. Здесь играл мой, так сказать, любимый ютубер. А еще можно сказать ютубер, которого я смотрю. Не э буду Пускай так и будет. Так, дальше строимся, ребята. Нам нужно обязательно победить на этой карте. Играю я не в первый раз, поэтому знаю, что здесь так да, как. Часики, часики золота. Черт, меня сейчас сбросят. Нет, блин, ребята, меня сбросили из-за того, что наш союзник вот так взял, ребят. Вот такая фигня. У нас союзник дебил. Это во-первых, конечно же, во-первых. Потому что, во-вторых, он еще и придурок, самый настоящий. Извиняюсь за выражение. Ломаем. Ребят, он должен умереть. Ребят, я его солю. Обязательно. Да он об этом даже не будет подозревать он боится черт меня взади, в заднюю спину зашли ударили убили глады, твари и воды. можно это в принципе сказать сейчас наш парень пролит время кроватки а уже пробили это уже очень хорошо я пойду на центр с палочкой и буду отбивать всех всех ненужных не очень людей и меня скинули неприятная как бы сильно неприятно очень вот пришел к нам зеленый и его не я убил это однозначно так мне надо на палочку Палочка у нас есть. И, ребята, мы однозначно здесь выиграем, потому что только у нас такое вкачанное время. Так. Да, у нас такое вкачанное время больше у никого. Только у нас. Опа. Зо... Зоица, ребят, зоица. Опа. Опа. Мне, блин, ребят, не скинула его. Печалька, конечно. Ну да ладно. Может, да, сейчас я на собираюсь себе покажу этот пак такой. Может знаменитый, может не очень. Он, ну, он очень хороший, собственно. Так, сейчас он стоит 9 железа. Это самый крутой. Там самый первый 46 вроде. Второй стак бронзы. И третий самый крутой 9 железка. Было бы круто, если бы было четверо. Да? Так, вот он. 32 стак и за 9 железа. Я покупаю всегда за 10. Так, мо все. Это все мое. Так, спасибо. Мне показалось, или кто-то забрал мои штаны. Нет, мне показалось. Это ваша, ребят. Это именно ваша. Блин, я чуть не упал из-за этих ковриков. О май гад, ребят. Еще чуть-чуть бы я слился. Это было бы очень печально очень-очень. Очень-очень еще раз очень. Теперь я готовка к всем трудностям. Потому что плюс тут мой союзник. Это уже большой-большой плюс. Тут от а два моих союзника. О, спасибо за зойца. Блин, скинь, пожалуйста. Спасибо. О май гад. Ребят, я звуки сделаю потише. Очень много потише. Потому что это просто жесть, понимаешь. Я вам 11 зойцев. Трое часиков. 13 зоицы. И мы идем к себе на базу улучшать нашу кроватку. Ну, мы по-любому здесь затащим. Потому что завидуйте. Праздницу. Наша кровать еще много простоит, но я, пожалуй, все-таки ее немножко продлю ей жизнь. Так, продлеваем. Все, минута осталась ей жить. Еще не продлили. Почти две минуты. Давай. Эм. так, давай я закрою. Потому что, как вижу, кое-кому лень. Я вот так вот даже сделаю. Так, все. Теперь все хорошо. Нужно купить себе меч за 13, да. Я знаю, здесь есть меч за 13, его он алмаза. Он крутой меч. Не то, что этот обычно. Вот куплю себе еще за 7 на груди Нашу кровать там улучшают уже две минуты. Сейчас тупо всех поубиваем. И, ребят, выиграем. Да. Именно так. Именно так это и называется. Выиграешь. Так, парень, я тебя убью. Он ливнул. Я ставлю своего союзника умирать. Ладно, с этими мы разобрались. Блин, вот здесь нужно упасть, поэтому я здесь починю. Тем более их уже нет, и мы их слили нам на руку. У меня здесь сколько отдачек, тем более у меня есть отдача. Это вообще притес какой-то. Ну давай, я типа тоже заберу с высока. И что теперь? А, он тупо спрыгнул. Вы это видели? Опа, кто-то у нас засал. Кто-то, ребят, у нас засал. Засали, ублюдки. Засали, да? Они меня боятся пусть так и делает. Правильно делает. А я тупые. Но скоро и наша кровать будет на мели, поэтому я скидываю туда зоица и чашки. Надеюсь, наш союзник это подберет. Опа, вот минус один, Минус 2. И минус, собственно, 3. Отвалите тупые опции. Опа. Так, э, они подорвались. Иногда плохо, иногда хорошо. Но сейчас я куплю себе блокал и выберусь из этой попки и мы обязательно победим, потому что только у нас есть кровать, у которой осталось еще более минуты, ребят, это круто, новый режим, первая победа, просто круть. просто лучше некуда. Опа, блин, меня скинули, Ну да ладно, всякое бывает. Осталось убить двух красных, да? Его. Так, ребят, мы продолжаем, потому что у меня что-то случилось с бандикамом. И произошла как раз такая фигня, я склею два видосика в Так. ребят, я перепрыгнул вот сюда. Получается, у меня рекрякнулся бандикам, поскольку он у меня был крякнутый. Они меня боятся, ребят, потому что я с палочкой. Черт, они меня скинули. Ничего, у нашей кровати осталось еще много жижек. Все еще может быть. Так, это мне понадобится. Потом идем вот сюда. А, нашу кровать постепенно улучшают. Потом понадобится мне Сейчас мне понадобится железо, причем делать Сразу. У меня только печаль, Печалька, конечно. Ну что ж, всякое бывает. А себе, пожалуй, насобираю зойца и куплю себе еще один крутой меч. Именно так. Именно еще один крутой меч. О май гад! пришел сюда красный, он меня убил. Ребят, это жесть полная. Так, я его еще проверю. Э, так. Э, ребят, да, я все правильно понял. У меня бандика морги крякнулся. Но ничего, я склею, потом его опять крякну. И все будет чики-пуки. Пики. Или как там. Нашему парню просто повезло, что он лежит. Так, я сейчас покупаю пак. Очень дорогой. Третьего левого. Надеюсь, никто не умрет. И не придет и не заберет мои вещички. Мои крутые вещички. Так, все, все теперь норм. Мы идем убивать красных. Не он. Остался один красный, ребят. И осталось 37 жизек нашей кровати. Я не хочу рисковать своей жопкой. И поэтому пойду, пожалуй, продлить жизнь у нашей кроватки. Так, надеюсь, ты там Хотя бы чуть-чуть продлила. Потому что нам это понадобится. Вот еще минутка. Так, кроватка, потерпишь минутку. Давай. Так, победа? Блин. Он чисто убивает всех наших союзников. Неужели он ушел? Да, ребята, победа! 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 Это круто, это круто. Дум, дум, дум. За сколько мы ее прошли? Так. ГГ. Ребят, ГГ. ГГ. Фэйрплей. Ну что ж. Ребят, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Ставьте большой-большой палец вверх. С вами был я, Дымкин. Пока-пока-пока.